Еще нет 6. Абонент временно недоступен. Надо же, он стал недоступен. Обычно он не отключал мобильник. Доступен был все 24 часа. А сейчас, видите ли, вырубился. Не в зоне действия сети. А? Может, он угодил в другие сети? Может, он под одеялом? Причем красным. Нет, лучше под черным. Во французском журнале была спальня, постель вся из черного шелка. С потолка свисает черная люстра, а под кроватью белые тапочки. Абонент недоступен. Да, адресат находится в сетях черного покрывала, да еще в белых тапках. Похоже, приехали. Я в этих краях еще не бывала. А может, бывала? Номер дома. Да нет, далековато от центра. Какие у меня могли быть дела в этой тьму таракани? Но все же нужную улицу мы нашли. Остается дом. Найдешь, как же. Где у них тут номер дома? Хотела бы я знать, почему номера домов, номера не обозначены на домах. Столица с древнейшей историей. А 100 граммов краски жалко, чтобы обозначить на стене несколько цифр. Ну вот, опять берешься решать чужие проблемы. Какое мне дело, есть краска или нет, да еще 100 граммов. Кстати, 100 грамм не помешали бы. А в мае по ночам довольно холодно. Тем более на улице. Только бы рассвело, поскорее бы. В котором часу светает? В календарях указывается рассвет тогда-то, закат солнца тогда-то. И кому это нужно? Кто в большом городе видит рассвет?
Будильник зазвенел, день твой начался в 4 утра или в 9. Что я говорила? Да, как рассветет, кто-нибудь из жильцов выйдет, и я спрошу номер дома. Его мой вопрос не удивит. А почему должен удивить? Час назад я спустилась с самолета, приехала навестить дальнюю родственницу и пытаюсь найти. А ведь я и сейчас могу его найти. На соседнем доме или нет? На вон том. На каком-то из них должен быть номер. Если мэр не хочет тратиться на белую краску, то у нас хватит смекалки. Иначе уточнить твой адрес. На соседнем здании метровыми цифрами написано 12. Значит, ты 13-й. То, что мне нужно. Тридцать 38 минут пятого. Город спит, улица спит, спит дом. И ты тоже спишь. Под черным одеялом. А я здесь, под твоим окном. Черт побери, какая же была квартира? Что за идиотские мозги? Любой балет помню наизусть от начала до конца, а две паршивые цифры не могу запомнить. 16 или 19, как он сказал? Уф, голова трещит. Ну-ка сосредоточься и вспомни по порядку. Улица Весенняя, 13 или 23. Нет, 13. Квартира 16, 19. Или 29. Слушай, какой был номер квартиры? Что значит какой квартиры? Как это кто я? Подругу детства не узнаешь? А что такого? Нет еще и 5? Тебя дурой? Ну что ты? Да, в такой час только я могла. Ну что тут такого? Ты спала? Кара, родная, ну не злись, ты ведь меня знаешь. Ах, еще полностью не знаешь? Ничего, вся жизнь впереди. Ладно, об этом потом. Ты только скажи номер квартиры. Как, какой квартиры? Моего мужа. Что, почему бывшего? А, ну и пусть. Не нужны мне сейчас твои советы. Мне твоя память нужна. Да, улицу и дом нашла, на остальное у меня не хватило памяти. Да, что? 18? Ну и память же у меня 16, видите ли, и даже 19. Позор. Что? Я не с тобой. С кем говорю? Какое твое дело? Ты лучше спи давай. Ладно, я тоже выпью снотворного и усну. Как ты? Угу, хорошо, укутаюсь одеялом, красным шелковым.
Абонент недоступен. Значит, 18. Значит, 18. Сейчас мы обнаружим вражеское логово. Так, на первом этаже 2 квартиры, 3, 4, 5. 6, 7, 8. 9, 10, 11. 12, 13, 14. 15, 16. Первый этаж, 17, 18. Второй этаж. Окно с левой стороны нашла. Ты обычное окно. Если бы я не знала, кто сейчас там, спокойно прошла и даже не посмотрела бы в твою сторону. И ты была бы нулем, большим квадратным нулем. Но но ты сейчас там в комнате. С ней. Как иногда одно всего лишь слово может быть столь многозначно. С ней, то есть с женщиной, любовницей, новой любовью. Потому что прежняя это я, уже бывшая жена. Потому что мой уже бывший муж несколько часов назад нашел здесь сексуальное убежище, естественно, взяв с собой. Он вернулся домой, как обычно, в половине 7, поужинал. Как обычно, поел с аппетитом, все как положено. И любимое блюдо макароны по-флотски. Как обычно, съел с хлебом. Мама верно говорит. Против человека, кушающего макароны с хлебом, нет ни лома, ни приема. Поел, выпил кофе, стал добреньким, мягеньким, пушистеньким, как лежавший в кресле кот. Не доставало только мурлыканья. Но и до мурлыканья тоже дошло. Он посерьезнел и скорбно, как на похоронах, произнес: «Поговорить надо». От удивления или смутного предчувствия нож выпал у меня из руки. «Ой, мужчина к нам придет!» Как идиотка произнесла я. «Там видно будет», произнес он глубокомысленно, встал и так бережно, точно я стеклянная, усадил меня на стул и